лично меня, надо мной вот это вот очень давлеет, вот это то, что я взрослая женщина. Я всю жизнь на эту страну пахала, проливала пот, кровь, не знаю, и вросла я в эту землю, как говорится, и все. И меня сотрудник спецслужб представляется и говорит, что он представитель ФСБ в приграничной службе, там я не помню какую-то фамилию. Я говорю, покажи удостоверение. Я даже не знаю. По гражданке или в форме? Нет, они по граждански все одеты. И вот, и начинает садиться перед тобой, и начинает унижать. Для меня это унижение, когда меня спрашивают, на чем ты зарабатываешь, сколько ты зарабатываешь, почему твоя улица раньше была улицей Гоголя, а теперь Двор, почему, на какие деньги ты снимаешь фильм, на какие деньги ты живешь. И более того, он мне предлагает телефончик, возьмешь наш телефончик, ты будешь беспрепятственно проходить. И они даже не... Мы какие-то бесправные. Меня это оскорбляет, то, что меня держат в каком-то ангаре, где задержанные сидят наркокурьеры, нелегалы, дебоширы, пьяные, какие-то... Я сижу бесправная. Еще меня спрашивают, почему тебе не нравится Инналар. При мне вот этот вот набирает телефон, говорит, я, говорит, вы знаете Зала Хварцке? Да, говорю. Он вот такой маленький был, говорю. Мой муж, говорю, его еще ходить учил. Его отца все образы мы делали. Он у меня дома жил, говорит, очень хорошо, говорю, знаю. Он набирает телефон и звонит и говорит, вы знаете такое Мухаджава? Я вообще опешила, вот так вот представитель спецслужбы, вот так вот напрямую звонит и говорит, вы знаете Мухаджава, когда она чем занималась, а сейчас чем занимается? После этого он улыбается и говорит, ну ладно, говорит, проходите, говорит, на обратном пути, говорит, мы, говорит, вас больше не будем задерживать, говорит, ну, говорит, прошли, говорит, мы беседу, но вы знаете, говорит, это, говорит, на вас ограничение наложено, говорит. Ну, мы пока вот это вот все сделаем, говорит, и на обратном пути, говорит, ну, конечно, вас задерживают, потому что вы, говорит, еще в списке, говорит. Ну, говорит, так, минут 5, говорит, и пройдете, а на обратном пути ад кромешный начинается вообще. Уже не один человек меня допрашивает. И вообще вы, знаете, на что похожа абхазо-российская граница? На изолятор временного содержания, где дышать нечем. Они даже не могли найти свободную комнату, везде идут допросы. И меня, старую женщину, слушай, ведут по коридорам какой-то кабинет, открывают, бутылки стоят, топчан какой-то компьютер, еще за мной вот так на ключ закрывают дверь, я вот этим с юнцом остаюсь. Лежит у меня телефон, он начинает хватать мой телефон. Ты, говорит, нас сфотографировала, говорит, я, говорит, теперь, говорит, экран покажи, ты нас сфоткала. Ах, говорю, а чего, говорю, ты боишься, говорю. Почему, говорю, прячешься? Покажи, говорю, удостоверение. Удостоверение не показывает. И вот такой какой-то кошмар происходит. Это же унижение. Потом начинается, так говорю, вы меня обвиняете, говорю, в сотрудничестве с иностранными международными организациями, говорю, не состою, говорю, никогда не состояла, гранты не получала, говорю, не имею, говорю, отношения. Если даже имела бы, говорю, работала, говорю, у нас пол Абхазии, говорю, какие-то гранты получали, работали, говорю, начиная, говорю, от тех, кто, говорю, лечит орехи, медицинские проекты, сельскохозяйственные, какие-то благотворительные, говорю, они все, говорю, в этом состоят, говорю, вы, говорит, граждане, говорит, России, говорит. Вы граждане России, поэтому, говорит, автоматически на вас распространяется, говорит, закон об инагентах. Так, хорошо, говорю. Я не иноагент, говорю, покажи, говорю, хоть, говорю, один документ, когда, говорю, где, говорю, я участвовала, говорю, какое отношение имею к иноагентам, говорю, если даже так, говорю, вы не имеете права, говорю, на границе вот такое, говорю, устраивать, они не попадают под ваш закон, потому что они свою деятельность не осуществляют на территории России, говорю. Так, говорю, что, говорю, тебе еще надо? Вы же, говорю, как можете, говорю, каждый раз проверять, один раз проверили, второй раз проверили, говорю, третий раз. Я сейчас как могу доказать? У меня не было невозможности записать, мне не показали удостоверение. Да какой там нас за людей не считают, не то что показывать удостоверение. Вы мне скажите, это один и тот же человек с вами разговаривал? Да, рыженький такой, и по всему, видать, он очень не владеет нашей ситуацией. Он постоянно на связи с нашими службами, это я так понимаю, потому что он про меня знает все. Начался перекрестный такой Вы допрос. вот допрос, говорите, вас как допрашивали, прям документировали, писали, вы в чем-то расписывали.
записывались. Я сказала, давайте документировать, если, говорит, административное задержание, я позову адвоката. Нет, это дружеская беседа. Но они не дают выйти. Я говорю, верните, говорю, мой паспорт, вы не имеете, говорю, права. Вы посмотрели, говорю, паспорт, там все нормально, верните, говорю. То есть вас не допрашивали, а с вами просто беседовали, получается. Ничего не записывали, не Так, документировали, послушайте, а вы летели на какая? спину. Я не Разница знаю, большая. В закрытом Я не помещении. знаю, может, и Это, я имею в виду дописывали. чисто В юридически. закрытом, на ключ в закрытом помещении, если бы вы видели бы, что это за помещение, не говорят за что, они просто, мы имеем право, когда человек переходит границу, мы имеем право до 3 часов просто его задерживать и смотреть. Хорошо, я туда выдержала, но сюда они меня уже досмотрели. Как это возможно? И потом человек садится вокруг меня, они ведут перекрестный. А вот вы вот этого знаете, а того знаете. А за кого не спрашивали того или иного? Наших Про граждан? всех, да. А кто работает у вас в МИДе? Есть люди, которые сотрудничают с международными организациями? Слушайте, я не знаю, говорю. Вот Эмма Ходжабха, когда работала на телевидении, понятно, она там как бы передачи снимала, там что-то, какую-то работу, деятельность вела, да. После я не слышал, что вы там и оппозиционной деятельностью, или провластной деятельностью, или там, не знаю, какой-то работой, деятельностью. Я сейчас не Последние, работаю. честно говоря, несколько лет, как бы, ну, я не слышал, да, вы там в своей жизни живете, там я, как бы, Ну, это может всё быть, я понимаю. какие-то художественные Хорошо, там, проекты Ливан делаю. сегодня там занимается там политической деятельностью, там, хорошо, и еще какую-то форму там понять можно, могли бы там что-то, вот, связь какая, вот хорошо, зал Мушлевичу звонят, но вы же сами понимаете, что это какая-то Да что-то провокация, где-то есть, непонятно. бред какой-то, вот как вы себе представляете, представитель спецслужб, допустим, я вот сотрудник спецслужбы, вот сейчас я, допустим, с вами Да, разговариваю, вот сейчас я беру трубку и звоню там заместителю председателя, там, даже условно, скажем, сочинского ФСБ, да, они даже трубки так не поднимают. Это у нас есть официальный представитель, есть международное сотрудничество, департамент и так далее. У нас нету такого, что захотел, взял трубку, позвонил сотруднику спецслужб, тем более у них точно так же. Как вы себе представляете, что оперработник, который на границе там, взял и заместителя Просто именно зала и имя Инна Аварина докладывает ему, всплывает. вы знаете ему Тогда, Кучерова. смотрите, тогда наша сторона, наши власти, службы, МИД, я не знаю, кто-то должен, он должен объявить протест, заявление сделать, по каким-то ноту сделать. Я потому что почему с вас нами и вот так пригласил? Я поступают. хочу вот ваше, вот то, что вы говорите, вот этот случай, нам необходимо задокументировать. Затем у нас есть здесь официальный представитель ФСБ России в Абхазии. Эти, понимаете, я же не могу с социальных сетей взять, допустим, статью почитать и пойти к официальному представителю, ему какие-то вопросы задавать.